Она наступает себе на горло и пишет эти стихи, чтобы помочь сыну, чтобы, конечно, там и хлопоты. Она привлекает, поднимает всех, кого только можно еще, кто еще остался, кто еще уцелел. И вот эти вот стихи, не свои стихи, но, возможно, сыну они не помогли. Но, возможно, они спасли ее саму, потому что известно, что уже было заведено дело на нее. И шел разговор о том, об ее аресте. Возможно, что этими стихами она спасла себя. Но это, конечно, не ее стихи. Это не настоящие стихи. Настоящие стихи она уже написала, когда в прошлый раз стояла под тюремной стеной, в очереди с тюремной передачей. И какая-то женщина, которую я узнала, спросила: «А это вы можете описать?» Она сказала: «Могу». И она написала. Она сделала эту тяжкую работу, эту очень трудную работу. И она написала свой реквием. Нет, и не под чуждым небосводом, и не под защитой чуждых крыл я была тогда с моим народом. Там, где мой народ, к несчастью, был. Это было, когда улыбался только мертвый спокойствию рад, и ненужным привеском болтался возле тюрем своих Ленинград. И когда, обезумев от муки, шли уже осужденных полки, и короткую песню разлуки паровозные пели гудки, звезды смерти стояли над нами, и безвинная корчилась Русь под кровавыми сапогами и под шинами черных Марусь. Приблизился час, я вижу, я слышу, я чувствую вас и ту, что едва до окна довели, и ту, что родимой не топчет земли, и ту, что красивой тряхнув головой, сказала: «Сюда прихожу, как домой». Хотелось бы всех поименно назвать, хотелось бы всех поименно назвать, хотелось бы всех поименно назвать. Да отняли список, и негде узнать. Для них соткала я широкий покров из бедных, у них же подслушанных слов. О них вспоминаю всегда и везде, о них не забуду и в новой беде. И если зажмут мой измученный рот, которым кричит 100-миллионный народ, пусть там же они поминают меня, пусть там же они поминают меня, пусть там же они поминают меня в канун моего погребального дня.
когда-нибудь в этой стране воздвигнуть задумают памятник мне. Согласие на это даю торжество, но только с условием не ставить его ни около моря, где я родилась, последняя с морем разорвана связь, ни в царском саду у заветного пня, где тень безутешная ищет меня, а здесь, где стояла я 300 часов, и где для меня не открыли засов, за тем, что и в смерти блаженной боюсь забыть громыхание черных морусь, забыть, как постылая хлопала дверь и выла старуха, как раненый зверь. И пусть с неподвижных и бронзовых век, как слезы струится подтаявший снег, и голубь тюремный пусть гулит вдали, и тихо идут по Неве корабли. Хотелось бы всех поименно назвать, хотелось бы всех поименно назвать, хотелось бы всех поименно назвать. Браво. Браво. И никто не вернулся. Только верный обет у любви, мой последний, лишь ты оглянулся, чтобы видеть все небо в крови. Дом был проклят, и проклято дело, тщетно песня звенела нежней, и глаза я поднять не посмела перед страшной судьбою моей. Осквернили пречистое слово, растоптали священный глагол, чтоб сиделками 37-го мыла я окровавленный пол. Разлучили с единственным сыном, в казематах пытали друзей, окружили невидимым тыном крепко слаженной слежки своей. Наградили меня немотою, на весь мир окаянно кляня, окормили меня клеветою, опоили отравой меня, и до самого края доведши почему-то оставили там. Любо мне, городской сумасшедший, по предсмертным бродить площадям. Того, что пережили мы, говорила Ахматова. Да-да, все мы, потому что за стенок грозил каждому. Не запечатлела ни одна литература. Шекспировские драмы, все эти эффектные злодейства, страсти, мелочь, детские игры по сравнению с жизнью каждого из нас.
о том, что пережили казненные или лагерники, я говорить не смею. Это не называемо словом. Но и каждая наша благополучная жизнь — шекспировская драма в тысячекратном размере. Немые разлуки, немые черные кровавые вести в каждой семье, невидимый траур на матерях и женах. Теперь арестанты вернутся, и две России глянут друг другу в глаза. Та, что сажала, и та, которую посадили. Началась новая эпоха. Мы с вами до нее дожили. Я над ними склонюсь, как над чашей. В них заветных заметок не счесть. Окровавленной юности нашей эта черная нежная весть. Тем же воздухом, так же над бездной, я дышала когда-то в ночи, в той ночи пустой и железной, где напрасно зови и кричи. О, как пряно дыхание гвоздики мне когда-то приснившейся там! Это кружатся и вредики, бык Европу везет по волнам, это наши проносятся тени над Невой, над Невой, над Невой, это плещет Нева ступени, это пропуск в бессмертие твой. Это ключики от квартиры, о которой теперь не гу-гу. Это голос таинственной лиры на загробном гостящей лугу. Грозной судьбой и великою северной скукой. Нынче праздник наш первый с тобой, и зовут этот праздник разлукой. Нынче праздник наш первый с тобой, и зовут этот праздник разлукой. Ничего, что не встретил зарю, что луна не блуждала над нами, я сегодня тебя дарю небывалыми в мире дарами. Отражением моим на воде час, как речки вечерней, не спится, взглядом тем, что падучей звезде не помог в небеса воротиться, эхом голоса, что изнемог, а тогда было свежий летний, чтоб ты слышать без трепета мог, воронья подмосковного сплетни. Чтобы сырость октябрьского дня стала слаще, чем майская нега. Вспоминай же, мой ангел, меня. Первого снега. Вспоминай же, мой ангел, меня. Вспоминай хоть до первого снега. Казалось мне,
что песня спета среди этих опустелых зал. О, кто бы мне тогда сказал, что я наследую все это? Фелицу, лебедя, мосты и все китайские затеи, дворца, сквозные галереи и липы дивной красоты, и даже собственную тень, всю искаженную от страха, и покаянную рубаху, и за могильную сирень. Все души милых на высоких звездах. Как хорошо, что некого терять, и можно плакать. Царскосельский воздух был создан, чтобы песни повторять. У берега серебряная ива касается сентябрьских ярких вод. Из прошлого восставший молчаливо ко мне навстречу тень моя идет. Здесь столько лир повешено на ветке, но и моей как будто место есть. А этот дождик солнечный и редкий мне утешенье и благая весть. Здесь все меня переживет, все даже ветхие скворечни. И этот воздух, воздух вешний, морской свершивший перелет, и голос вечности зовет с неодолимостью нездешней, и над цветущей черешней сиянье легкий месяц льет. И кажется такой нетрудной, белее в чаще изумрудной, дорога, не скажу куда. Там средь стволов еще светлее, и все похоже на аллею. И все похоже на аллею у Царскосельского пруда. А теперь бы домой скорее. Камероновой галереей, в ледяной таинственный сад, где безмолвствуют водопады, где все девять мне будут рады, как бывал ты когда-то рад. Там за островом, там за садом, разве мы не встретимся взглядом наших прежних ясных очей? Разве ты мне не скажешь снова, победившая смерть слово и разгадку жизни моей? Я гашу те заветные свечи, мой окончен волшебный вечер. Палачи, самозванцы, предтечи, и, увы, прокурорские речи, все уходит. Мне снишься ты, доплясавший свое пред ковчегом. За дождем, за ветром, за снегом, тень твоя над бессмертным брегом,
голос твой из недр темноты, и по имени, как неустанно, вслух зовешь меня снова, Анна, говоришь мне, как прежде, ты. Чтобы в строчке стиха серебриться свежее сто крат. Одичалые розы пурпурным шиповником стали, а лицейские гимны все так же заздравно звучат. Одичалые розы пурпурным шиповником стали, лицейские гимны все так же заздравно звучат. Полстолетия прошло, щедро взыскано дивной судьбою. Я в беспамятстве дней забывала течение годов, и туда не вернусь, но возьму Изолету с собою, очертания живые моих царскосельских садов, и туда не вернусь, но возьму Изолету с собою, очертания живые моих царскосельских садов. Thank you.
Спасибо вам, дорогие друзья. Спасибо, что вы пришли. Спасибо, что вы выдержали этот путь, выдержали эту трудную жизнь. Спасибо вам большое. Ну, что будет дальше, посмотрим. Спасибо еще раз этому дому. И будем надеяться, что наши встречи следующими не за горами. Во всяком случае, мы вас оповестим каким-то образом. Ну, в Facebook заходите, и будем почту вам присылать, или звонить. В общем, кто как получает наше оповещение, то так непременно их получит. Спасибо, до новых встреч. И главное, будьте здоровы, берегите друг друга, берегите себя.